Вот заехал Sportage. Швейная машинка. Вот так вот стучат поршня. Стучат они на перекладке, когда образуются задиры. Но мотор в целом работает ровно, вибраций нет. Клиент будет думать, да, по поводу ремонта. А по эндоскопу что там? Все 4 задраны. Вот так вот. А расход масла какой, не говорим? Нет расхода масла. Ну, значит, все понятно.